Итак, изучаем Конституцию Украины разом, статья номер 68. 68-я статья ⁇ это последняя статья второго раздела, которая называется ⁇ Права, свободы и обязанности людины и гражданина ⁇ И что же пишется в этой последней статье второго раздела? Читаем внимательно. «Кожен, забязан неухильно додерживатьсь Конституции Украины и законов Украины. Не посягать на права и свободы, честь и гидньсть других людей. Вообще отлично написано. Вот просто замечательна книга. Всі статті очень хороша. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України. Все, я обязан е, додержуватись Конституції України. Ви оба, е, е, обязані додержуватись Конституції України, поліція зобов'язана додержуватись Конституції, судді, прокурори, чиновники. Ну, всі повинні. Кожен, значить, усі повинні дотримуватись Конституції України. Чи бачимо ми це в реальному житті? Ну, звісно, що, якщо і бачимо, то це дуже маленький процент. Так? І читаємо наступний абзац. Що каже нам наступний абзац останньої статті другої частини Конституції України? Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Опа! Если вы не знаете законы, а что-то делаете незаконно, то в любом случае вы понесете ответственность. А где-то в какой-то статье мы читали, что... А... Сейчас я найду, попытаюсь. Где-то мы читали обратное. Если закон это... А, вот, нашел. Статья номер 57. Вот интересно, последний абзац. Закони та інші нормативно-правові акти, що визнають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, є нечинними. Понімаєте, о чому я? І тут последній абзац: незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Тобто, закони, якщо ви їх не знаєте, є нечинними, якщо вони до вас не доведені, а. Тут говорится, что незнание законим, не, закон, не звельняет від ответственности. Короче говоря, каша малаша. Ну, ладно, не будем придираться к словам. Да? Можно же где-то ошибиться, наверное. Хотя в таких случаях каждая запятая может изменить судьбу человека. Ну, все. Следующий раздел будет раздел номер три. Это уже совсем другая история. Это уже будет завтра. Поэтому ставьте лайки, делитесь с друзьями и подписывайтесь на мой канал, на наш канал. Потому что когда вы на этом канале, значит это наше такое сообщество по интересам. Кому интересно изучать Конституцию Украины и вообще законы. После Конституции, ну тут еще, правда, очень много всего, мы начнем изучать еще какие-то законы. Наверное, закон о национальной полиции. Почему? Потому что... Национальная полиция мы сталкиваемся очень и очень часто, ну, во всех сферах нашей жизнедеятельности, да, обращаемся к национальной полиции или национальная полиция обращается к нам. Поэтому вот так вот, надо, нужно знать законы. Я, кстати, прочитал эти законы о национальной полиции, там, ну, скажем так, не все там, я не помню, сколько их там штук, ну, больше сотни, по-моему, сто с чем-то. А такие основные, которые касаются именно не самого полицейского, там какие-то его там за что он получает премии, там когда он на пенсию уходит, это меня не интересует. Меня интересовало вот то, что относилось ко мне. Вот то мы те законы мы и будем изучать. Все, до новых встреч.